Смягчение Трампа в отношении Сирии усложняет военную стратегию Израиля. После того, как президент Трамп поддержал нового сирийского лидера, израильские авиаудары по стране пошли на спад. За несколько месяцев с тех пор, как исламистские повстанцы свергли диктатора Башара Асада, Израиль совершил более 700 атак на Сирию. Одной из них стал недавний авиаудар, нанесенный всего в нескольких метрах от президентского дворца в Дамаске. По словам израильских официальных лиц, главными целями были предотвращение попадания оружия в руки враждебных группировок и предотвращение закрепления таких группировок на юго-западе Сирии вблизи Израиля. «Это, безусловно, урок из Южного Ливана», сказал Узи Арад, бывший советник по национальной безопасности премьер-министра Израиля Биньямина Нетаньяху, а теперь критик Нетаньяху. Израиль провел десятилетия, сражаясь с палестинскими боевиками и боевиками Хезболлы, которые окопались в Южном Ливане, и начали оттуда атаки через границу на север Израиля. Израиль также назвал новое сирийское правительство, возглавляемое исламистской повстанческой группировкой, некогда связанной с Аль-Каидой, экстремистским. Но всего через несколько дней после авиаудара Израиля 2 мая около дворца в Дамаске президент Трамп перевернул десятилетие американской внешней политики, встретившись с президентом Сирии Ахмедом Аль-Джулани и объявив о планах снять все санкции с страны. Трамп сказал, что у Аль-Джулани был реальный шанс собрать все воедино, после того, как почти 14-летняя гражданская война расколола его страну. После встречи 14 мая израильские удары по Сирии практически прекратились. Соединенные Штаты являются самым верным и могущественным союзником Израиля. Но неожиданные объятия Трампа с Аль-Джулани не только предоставили новому сирийскому лидеру неожиданный спасательный круг, но и, по-видимому, подорвали попытки жесткого израильского правительства воспользоваться нестабильностью в Сирии и слабостью нового правительства, чтобы предотвратить появление еще одного антиизраильского соседа. Израиль серьезно сомневается в его истинных намерениях и прагматичном имидже, который он пытается создать, сказала Кармит Валенси, старший научный сотрудник аналитического центра Института исследований национальной безопасности о Аль-Джулани. До того, как Трамп выразил доверие новому сирийскому лидеру, Нетаньяху и его главные помощники в Израиле были полны решимости лишить Аль-Джулани и его молодого правительства доступа к огромному арсеналу тяжелого вооружения, накопленного режимом Асада за десятилетия его правления. Большая часть израильских авиаударов в Сирии за последние 4 месяца была направлена против стратегического оружия, находившегося во владении бывшей сирийской армии, сказала Валенси, добавив, что израильское правительство теперь, похоже, начинает искать способы избежать дальнейшей конфронтации. Все это указывает на направление деконфликтизации и деэскалации, а также на большую готовность начать диалог с сирийским режимом, сказала она. Израильские официальные лица публично описали ряд причин, побудивших их совершить нападение на Сирию. Израильские официальные лица публично описали ряд причин, побудивших их совершить нападение на Сирию. Одной из них было родство с религиозным меньшинством друзов в Сирии, которые практикуют ответвление ислама. Около 150 тысяч друзов живут в Израиле, служат в армии и участвуют в политике. В заявлении, сделанном в прошлом месяце, израильские военные пообещали оказать помощь общинам друзов в Сирии из глубокой преданности братьям-друзам в Израиле. Друзы в Сирии долгое время контролировали стратегически важный регион Эс-Сувейда на юго-западе страны, граничащий с Израилем, однако израильтяне не рассматривают их как угрозу. В конце апреля, когда между бойцами друзского ополчения и силами, связанными с новым правительством Сирии, вспыхнули ожесточенные столкновения на религиозной почве, Израиль предложил прийти на помощь друзам. Израильские лидеры заявили, что авиаудар возле президентского дворца стал предупреждением Аль-Джулани прекратить атаки на друзов. Однако мотивы сотен ударов по Сирии за последние месяцы выходят за рамки поддержки друзов. Израиль начал свои атаки на Сирию почти сразу после того, как 8 декабря Асад был отстранен от власти после 24 лет правления, более половины из которых он провел в кровопролитной гражданской войне. По данным военных и гуманитарных организаций, в течение примерно 1 недели после падения режима Асада
Израиль нанес более 450 ударов по Сирии. По данным израильских военных, в результате атак были уничтожены все сирийские ВМС, а также истребители, беспилотники, танки, системы ПВО, оружейные заводы и широкий спектр ракет и реактивных снарядов по всей стране. Новое правительство Сирии не нападало на Израиль с момента прихода к власти и заявило, что страна устала от войны и хочет жить в мире со всеми странами. Оливковая ветвь, протянутая Трампом Аль-Джулани, усложняет израильскую стратегию в Сирии и является последним примером того, как американская внешняя политика меняет облик Ближнего Востока. Чего мы не хотим в Сирии, так это появление новой версии хуситов, сказал Яков Амидрор, еще один бывший советник по национальной безопасности Нетаньяху и научный сотрудник Еврейского института национальной безопасности Америки. Поддерживаемые Ираном хуситы контролируют Северный Йемен и с начала войны в Газе обстреливают Израиль ракетами в знак солидарности с палестинцами. Аль-Джулани, который давно дистанцировался от своих прошлых связей с Аль-Каидой, настаивает на том, что он хочет возглавить стабильный режим и быть надежным партнером для западных стран. Однако израильские официальные лица настроены в лучшем случае скептически. Многие в окружении Нетаньяху считают, что новая администрация Сирии, скорее всего, превратится в резко исламистское антиизраильское правительство. В марте министр иностранных дел Израиля Гидеон Саар заявил, что идея о том, что Сирия движется к разумному правительству, смехотворна, добавив, что Аль-Джулани и его соратники были джихадистами и остаются джихадистами, даже если некоторые из их лидеров надели костюмы. Тем не менее, масштабы и интенсивность израильских атак на Сирию вызвали критику со стороны всего мира, в том числе со стороны президента Франции Эммануэля Макрона, который встречался с Аль-Джулани в середине мая. Вы не сможете обеспечить безопасность своей страны, нарушая территориальную целостность своих соседей, сказал Макрон об Израиле. И даже некоторые внутри Израиля говорят, что согласованная военная кампания не принесет Израилю пользы в долгосрочной перспективе. Тамир Хайман, бывший глава разведки израильских военных, а ныне исполнительный директор Института исследований национальной безопасности, заявил, что он обеспокоен тем, что удары порождают тот самый экстремизм, который Израиль хочет сдержать. «Я думаю, что мы делаем это по инерции и должны пересмотреть все те миссии, которые мы проводим», — сказал он. По мнению некоторых военных экспертов, одной из возможных причин израильских ударов могло быть стремление Нетаньяху обеспечить безопасность районов юго-западной Сирии, расположенных вблизи Голанских высот, стратегически важного плато, которое Израиль занял в ходе арабо-израильской войны 1967 года. Существует опасение, что более радикальные группировки могут закрепиться вблизи Израиля, что потенциально создаст угрозу поселениям на Голанских высотах или может привести к атакам вглубь израильской территории. После падения режима Асада израильские войска расширили свое присутствие, заняв еще большую часть сирийской территории. По словам бывших военных и аналитиков, еще одной целью Израиля в Сирии является ограничение влияния Турции в Сирии. Израиль и Турция на протяжении многих лет имели напряженные отношения. И президент Турции Реджеп Таyyip Эрдоган быстро принял меры по установлению военного и политического влияния в соседней Сирии, позиционируя себя как близкого союзника правительства этой страны. Если турки попытаются сделать Сирию базой для своих военных и помочь нынешнему режиму нарастить потенциал, который может быть использован против Израиля, может возникнуть конфликт, сказал Амидрор, бывший советник по национальной безопасности Израиля. Однако, возможно, именно усилия США по сближению с Сирией в конечном итоге затормозят военную стратегию Израиля в Сирии. В своей речи в Саудовской Аравии в этом месяце Трамп заявил, что он надеется, что новому правительству Сирии удастся стабилизировать обстановку в стране и сохранить мир. «Они получили свою долю издевательств, войны и убийств», — сказал он. «Вот почему моя администрация уже сделала первые шаги к восстановлению нормальных отношений», — подытожил Трамп. Делитесь своим мнением в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить самые важные новости мира и нашего региона.